Зима в Торопце. По-моему, очень красиво. Всем привет! Доброе утро! У нас такое вот красивое снежное утро, прям как в сказке. Вот. Ну, у кого-то, может быть, кому-то добрый день или добрый вечер. Вот. Но у нас прям такое сказочное зимнее утро. И сегодня у нас с вами влог, и мы отправляемся сегодня на корпоратив. Сначала я иду в офис. У нас там будет начало такая как бы программа с конкурсами, а потом мы плавно перемещаемся в кафе. Ну или ресторан, не знаю, как у нас это правильно называется. Вот. И там тоже посидим с девочками, пообщаемся. Ну и, конечно же, корпоратив у нас Фаберлик. Я иду прям и наслаждаюсь очень красивым зимним пейзажем. Погода просто вообще шепчет, праздничное настроение. Вот. И хотела сказать немножко по поводу того, что я иду без шапки. Конечно, я всегда обычно хожу в шапке и не считаю, что красный нос является красивым украшением и завершением образа. Но для видео я решила немножко так принарядиться и пройтись без шапки. Вот. Я думаю, что так вам будет немного привычнее меня видеть. Вот. Ну, давайте сейчас придем в офис, там немножко с вами поболтаем, наверное, немножко поснимаем конкурсы наши подготовленные по тематике Фаберлик, и потом немножечко тоже с вами возьму вас с собой, с нами в кафе посидеть и отметить успехи, которые у нас были за этот год. Вот, я тут недавно перебирала все фотографии, которые у нас были с наших мероприятий за 2016 год, и их оказалось очень большое количество, просто неимоверное количество было мероприятий, вот, различных флешмобов, и даже сделала такой небольшой альбом-подборку с самыми такими ключевыми событиями. Много вопросов по поводу офиса, мой ли это офис. Хочу вам представить вот Светлана, мой наставник, это ее офис. Вот, я ей в офисе только помогаю. Было очень приятно нашему знакомству. И Полина — это самый мой лучший лидер в моей структуре. Спасибо большое, очень приятно. Слушай, такие слова хочу вам еще показать немножко. Сделала вчера такой небольшой коллаж как раз с нашими событиями в фотографиях. Вот такие наши ключевые события 2016 года. Это в основном показы платьев различных коллекций Фаберлик. И наши мероприятия — это поездка на ассамблею в Питер. Ну и различные наши такие сабантуи с награждениями лидеров и флешмоб. Скоро Новый год. Он торопится, идет. Постучится в двери к нам. Кто там? Кто там? Кто там? Здравствуйте. Фаберлик, я к вам. Добрый день. Итак, начинаем наш праздник. Слово, конечно же, предоставляется нашей уважаемой Светлане Анатольевне. Пожалуйста, выбираем. Галенька. Оператора. Дорогие мои лидеры, с наступающим вас Новым годом! 2016 год у нас был очень богат на наши события, которые вот Полина у нас смогла запечатлеть на нашем стенде. Самые главные ключевые события. И желаю вам в 2017 году получить следующие звания. Можно через несколько и можно шагать большими шагами. Да, большими уверенными шагами вперед. Вперед и только вперед. Прям как речь президента. Ура! За старый год. Поблагодарим, что он там много так нам всего очень было хорошего. И чтобы в следующем было еще больше. Так, закусываем пожеланиями с конфетками. Можно? Так, пожалуйста. Так, надо хорошее пожелание себе вытащить. Да. Давай я тебе раскрою. Так. Что же нас ждет в 17-м?
Год петуха красного, мой год. Да? Да? Ну, это должен быть счастливый год. Должен быть. Карьерного роста! Я хотела, спасибо. Так, Галя, давай. Так, надо, какую конфетку люблю больше? Надо по такому принципу, правильно? Давай. Да? Мне вот это Попробуй. нравится, вот конфетка. Мгм. Лайки дэй. Так, раскрывай. Так, Галечка. Ох ты ж, правда что ли? Шум прибоя, наконец-то. Ура! Здорово. Вот этого я хочу. Я хочу отдохнуть уже в конце. Я на работу. Да, слушай, тебе надо. Всем Так, прям то, что... Что у меня будет? Так, Лариса. Подарков. О, Классно. Подарок. много Ирина. Так, Ирина. всяких замечательных конкурсов у Светланы, которые будем побеждать. Надежных друзей. Ой, классно. О, тоже дело. Да, классно. Прям Спасибо. Ну, каждому кто что хочет. Ну, не подведи желание. да, да. Надо все съесть. Я вот Желание стараюсь. исполнилось. Я и бумажку заберу. Огромного состояния. Ладно. Супер. Так, уважаемые консультанты Фаберлик, у нас тут замечательный есть красный ящик. Вы должны угадать, что в нем находится. Каждому дается по 3 попытки. Угадать, что здесь находится из продукции Фаберлик. Я знаю. Нет. Ну, например, вот так. Каждый говорит, допустим, ночной букет, допустим, да? Ну или что хотите. Парфюм. Не то, что на Парфюм? Марина, да? Нет, не обязательно. Нет. Нет, не обязательно. Жалко, потому что Итак? маленького. Итак, начинаем. Так, Светлана. Ну, парфюм, наверное. Ну, Давайте нет. дальше. Так, следующий. пожалуйста, следующий. Мы определяем группу или конкретно что-то? Что там? Ну, Можете конкретно говорить. Наверное, там гель для душа. Нет, близко. близко. Вообще. Чуть-чуть близко, чуть-чуть близко. Так, Лариса. Лариса, пожалуйста. Думаю. Угадываем. Так, По ну, 3 попытки наверное, каждому. наверное, там крем, наверное. Пена для Нет, ванны. не крем. Так, Полина. Пена для ванны. Нет. Так, еще раз. Вторая попытка. Светлана. Ну, что-то такое, что одевается на ручки. А, что-то такое, что одевается на ручки. Типа Так, перчаток. типа перчаток. Так, близко. Так, можно сказать, угадала. Нет, дальше. Нет, дальше. Типа. Ну, так, пожалуйста. Ну, одевать на ножки? Что-то по уходу. Перед баней, перед ванной. Для Так, этого. близко. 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 Так, Гель для душа, Так, для тела. Ванночка для маникюра. Или Нет. для рук или для тела, что-то такое. Развиваем Для мысль. Нет. Так, близко. Так, Полина. Ванночка для маникюра. Был мой вариант. Так, нет, не маникюр. Светлана. Так, третья попытка, последняя. У меня последняя попытка. Так, это... Ну, что-то связано с душем. Угу. Конкретнее. Близко. Галя. Может быть, Близко. какие-то скрабики? Скрабики. Нет. Крабики. Крабики. Похоже, но Похоже, гель да. для душа, для тела, скрабики. Лариса. Так, Для тела. Это значит что-то там. Близко. Эксфолиант А, какой-нибудь, нет? Крем какой-нибудь, крем, маски. Для тела крем там какой-то. Так, Полина. Нет. Так, крем был, скраб был. Мыло жидкое. Нет. Все, не угадали. Ну что, по 4-й тогда попытке? Так, ну немножко подсказка будет. Значит, с помощью этого предмета по традиции каждый год 31 декабря Мочалка. Сейчас узнаем, что же в нашей Я коробочке. видела, там я не усмотрела. близко к бане. В новом году будете ходить в баню вот с этим Чем? предметом. Показывай скорее, Галя. Чем мы будем? Перчатки для этого самого, для тела. для мытья. Мочалка, да. Мочалка. Ура! Так, белый лебедь на яйцах сидит. Погляжу на поляну. Стоит Беляна. Это все одно. Нет. Одно. И белый лебедь, и Беляна это одно, про одно говорят. Да.
Снег, вьюга. Правильно, снег где? Где он? Поле. Ну, Снег на поляне, правильно. Светлана Анатольевна подарок. Так, Светлана нет, пусть Анатольевна. Полине. Полина дает Полина подарок. дала. Полина Да, дает да, подарок. думаю, что Полине надо. Так, Полине подарок. Полина правильно сказала, На, что это тебе снег. нужный подарок. То есть сложная загадка. Спасибо. Загадка очень, очень трудная, 18 века. Ух ты. Так. Лежит дерево беспутное. На него летит птица бескрылая. Приходит девица безротая и съедает птицу бескрылую. Загадка 18 века. Ну, это все связано с зимой. Да, это с зимой связано. В какой-то мере, да. Ну, с зимой, да. Время года тут все зима. Дерево беспутное, птица беспутная. Дерево беспутное, это что это такое? Лежит дерево беспутное. Это люди в 18 веке, вот представьте, вот их менталитет, вот их как бы, у них же другое было мышление, но они так вот думали. Я специально нашла такую книгу, где очень старые загадки. Потому что новые все знают, правильно? Конечно. Новые все знают. А мы именно даем приз тому, кто знает старые загадки. Знает. Дерево Надо беспутное, догадаться. на него летит птица бескрылая, приходит девица безротая, у него рта нет. Но птица без крыла только пингвин у меня. Но это явно не по 18 веке. Это что-то пришла зима, птица и бескрылая все съедает птицу все бескрылую. съедено, все убрано, то, что было за запасы все, которые были вот сделаны людьми, все это Накрыло съедено, снегом. все это, Да. да, Снег выпала, весна Съела кто? растаяла. Птица безротая съела что? все запасы, которые были вот сделаны, это как бы вот на зимний Птица период. бескрылая это это- кто? Это Зима. смена, Летит может быть, это смена времен года? Не-не-не. Нет? И летит Пришла птица зима, бескрылая это что? Птица Может быть, бескрылая. как зима. Вот за окном, правильно. Снег упал, Да. а весна пришла, и солнце Да. съело. опустошила все Нет, запасы. то солнце Значит, растаяло, здесь должно быть солнце. 3 слова сказано. Что это такое? То есть Ну, через одно запятую. слово угадали? Одно угадали снег. А второе? Солнце, это растаяло Солнце, правильно. Растаял снег. Солнце, Ну, солнце это это дело, дело безротое. как это люди представляли, да, правильно, безротая девица, это кто? солнце. Солнце. Она У него рта снег нету, растаяла, у солнца да. рта нету, да. А упала на дерево. Птица бескрылая это снег. А дерево Еще раз. Не беспутное дерево. Нужно 3... Дерево Нет, это не беспутное. дерево. А, дерево беспутное. Ну, я говорю, мы еще не угадали, только Не угадали, дерево не- бесплотное, да, не угадали. беспутное. Значит, 3 слова должно быть. Так, земля, солнце отгадали? Нет, а зачем Земля, земля? На землю Ой, упала всё подсказала. снег, это самое, растаяла. Земля, Ну, хорошо. солнце и Лариса снег старалась, и и солнце. Галина, им двоим. Так, Теперь вот это чья? Моя-то. Да, это Лариса. Выиграла Лариса. Так, Лариса выиграла. Полина, забирай приз. Так, Полина, это твой приз. Приз забираем, Лариса, забираем. Да, 500 евро. Покажи. Да, Приз от забирай Фаберлик себе. 500 евро. Дальше тем лучше, так, фу, и все. Вот так берем? У нас со Светой вообще на одной линии, но мне надо было тебе Подождите, это пробный, давайте еще раз. Это пробный. Давайте. Так, стоим на одной линии. Бросаем деньги на ветер. Так, так. Начали. Так. А говорит, деньги на ветер не любят бросать. Светлана, дальше всех бросила. У меня есть приз. Так, Светлана, приз. Так, приз. Так, еще по разику играем. Это вообще классная такая штука, которая помогает исполнять желание. Да, что-то волшебство. Да, А, вы все хотите? да. Так что я хочу вам, каждому из вас, выписать чек изобилия. Ура! Обожаю эти. Они работают, Да. реально, девочки. Давайте начнем с Гали. Да, Я подписываю. вообще здесь Это ворона чек. работает. Чеки Да. Я работают. вообще первый раз Чек слышу вселенной. слово это. Да вы что? Почитайте, Вот, пожалуйста. так что Мега. так, Ну, я как бы могу без Иванова, слова. Иванова Галина Борисовна, не Так поменяли точно. фамилию? Нет, слава богу. Так а в чем там заключается? Ну, там целая технология исполнения желаний. Иванова Галина Борисовна, Ну, ваше волшебница. желание. Мое желание? Сумма в следующем году. Миллион? Миллион. Миллион. Мне как раз он очень нужен. А можно не совсем материальные желания? Можно Ну, рублей или евро или долларов. давай пока рублей. В этом году мне нужен 1 000 000 рублей. Очень. В следующем году, так, сегодня у нас какое? 17-е. 17 декабря
Мы встречаемся, ты приносишь этот чек. Да, и вдвоем миллион. Так, Папу 2 НДФЛ приносить. можно снять. Чек выдан. Пожалуйста. Иван только не фокусируется. У меня, к сожалению, камера. Ну, в общем, чек Иванова Галина Борисовна на 1 миллион рублей. Вручаем. Ура! Они прилетают не всегда в виде наличных. Может быть, она прилетит в виде какой-нибудь там... Премии. Не обязательно премии, может быть, в виде какого-то имущества, нежданного упавшего. Ну, миллион должен быть, все знаю. Я Так. проверяла. Следующая. Я 60 тысяч, я Григорьева так загадала, Лариса прилетела. Викторовна. Ну да. Так, Григорьева. Господи, смотрю, это запросила, ничего красивое или нет. О, да, банк вселенского изобилия. Лариса Викторовна. Заказываем Да, сумму что там, сумму в следующем году. Пожалуйста, что Ну хочешь. тогда, значит, я, ну, троечка моя любимая цифра, поэтому пусть будет там 3 миллиона. Ура! Может, там долларов, что там? Что это Да. рассчитывать? 3 миллиона долларов. Пускай будет долларов. Тигиневич. Полина Юрьевна. Полина Юрьевна. У меня конкретная сумма. 1 миллион 600 тысяч рублей. В скобочках можно пометить, что на покупку квартиры в городе Торопца. Замечательно. Проси на трехкомнатную сразу, что ты мелочишь. Ну, мне хотя бы двухкомнатную. 1 600 000. Миллион рублей 600 Миллион тысяч. 600? Да, 1 600 000. Да, Да. Это какая это квартира? на покупку квартиры в городе Торопца. Я думаю, что мне хватит. А 1 сколько 600 000. должна? Это квартира какая? Двухкомнатная? Двухкомнатную, да. На покупку квартиры. В городе Торопец. Я думаю, что хватит. В 2017 году. Нет, из Пока на суммы. Торопцем количество. Да, Ребенок пока растет, в этом году, в Торопце, в следующем в Я Питере. точно пишу. На улице Калинина, если можно. Чтобы далеко не ходить. Да. В городе Торопце. Узнала. Она так конкретно. Хочу в центре. Номер какой? Этот номер нам не несколько домов устраивают. Улица Да. Калинина. Все. Ура! Чек. Так, Полина. Николаева Светлана Анатольевна. 5 миллионов рублей. Скромно. Но со вкусом. Вообще-то знает, что это все работает. Она шарит, да. Она-то понимает, что все равно так и будет. Ура! 5 миллионов рублей вручается Николаевой Светлане Анатольевне. Поздравляем! Спасибо. Вот оно. Вот оно. Банк Вселенной. Через год мы увидимся. Да. Миллионеры будущие. Миллионер. Так, давайте дефиле моделей. Фотографируем, пожалуйста. Ох, ох, ох. То есть мы даже сами немножко кутюрье, да? Не только показывать. Вот. Да, красотки. Мы из офиса плавно переместились в кафе, приготовили для вас такие небольшие новогодние пожелания. Хочется создать такое новогоднее уже настроение. И начнем со Светланы Анатольевны. Со Светланы. Мне хочется пожелать, чтобы у каждого в 2017 году исполнились самые заветные желания. Лариса. Я желаю. Любви и радости. Я присоединяюсь к любви, но помимо желаю интересной и яркой жизни. Я желаю, чтобы в новом году все становились краше и краше. Здорово. Все. Ну вот, наш корпоратив окончен. Я возвращаюсь домой, и какой-то немножко у меня такой получился пьяный влог, потому что ожидалось то, что у нас соберется большое количество людей, и чисто так минималистически было взято 2 бутылки шампанского. Но суббота такой у нас в городе такой банный день, много всех забот, и собралось немного людей. Вот, и 2 бокала шампанских просто снесли мне голову. Вот, поэтому я решила немножко еще прогуляться перед тем, как вернуться домой. Снова здравствуйте. С того момента, как я снимала этот влог, и до момента, когда я начала его монтировать, прошло уже более
месяца, но тем не менее я решила все же этому влогу дать жизнь, и надеюсь, вам было интересно посмотреть, как мы отмечали новогодний корпоратив Faberlic. Может быть, какие-то интересные идеи вы взяли себе на вооружение, и как вы можете заметить, сейчас я уже нахожусь в новом офисе, более просторном, большом, здесь высокие потолки и достаточно места для проведения различных обучений, тех же самых каких-то корпоративов, сбор встреч и так далее. Вот. К сожалению, про тот офис я извиняюсь, я, конечно, обещала снять как-то вот такой отзыв, показать вам наш офис, но уже не успела. Мы из него переехали в другое, более такое, скажем, большое свободное помещение. Когда мы здесь до конца обустроим, надеюсь, я все-таки найду время снять вам об офисе, если вам до сих пор интересна такая тематика для видео. Но сейчас я уже не буду затягивать концовку, с вами прощаюсь. Желаю вам отличного настроения, спасибо, что провели это время с нами. Пока.